что генная инженерия и возможности, такие как суррогатное материнство, лишь продолжит то, что человеческие существа делают всегда. И попытка как-то управлять процессами заключена в природе человека. Я вам приведу пример. Когда вы решаете, что вы будете иметь ребенка, вы очень редко совершенно пьяным ложитесь в постель неизвестно с кем. Когда вы решаете иметь ребенка, когда человек решает иметь ребенка, он выбирает своего партнера, он влюбляется в него, да? Ну, на самом деле, в некоторых людей вы влюбляетесь ненадолго, а потом другие есть дети, в которых вы влюбляетесь, и вы хотите от этих людей детей. Значит, вы считаете, что именно от этого, с этим человеком мы хотим заниматься нашим генетическим наследием. Так, у меня есть сын. Конечно, не так рассуждал, что я соединю свой генетический код с кодом этой женщины, это даст хороший результат. Но я также не был совершенно случайное действие. Потому что, например, если бы я женился на японке, у меня был бы евразийский ребенок. А если бы на африканке, у меня был бы сын метис. Но я все-таки не такой выбор сделал. Я сделал иначе. Это был выбор и желание мое, как смесь этого. То есть в некотором смысле немного сознательно, немного бессознательно мы все-таки делаем немножко выбор относительно свойств наших детей. Но мы в то же время знаем, что выбор этот очень ограничен. Никто из нас не знает, каким родится ребенок. Вы можете сказать, я хочу ребенка, который должен быть блондином и голубыми глазами. Я поэтому женюсь на женщине с голубыми глазами и светлыми волосами. Во-первых, не так просто будет ее найти, но вы прекрасно знаете, что эти характеристики совершенно не обязательно воспроизведутся, и свойства, внешний вид ребенка будет в достаточной степени случайным. Но речь здесь идет о том, что контролируя нечто, мы просто продолжаем естественное стремление человека что-то контролировать. А другие считают, что наоборот мы нарушаем эту неспособность человека контролировать. Голландский философ Петер Сюдердайк защищает мысль, согласно которой существует всего-навсего некая градация, некоторое усиление технологий, которым пользуется человек, и удивляться этому нечего. И есть и другая позиция Юргена Хабермаса, который считает точно так же, как Майкл Сандер. Еще один аргумент Майкла Сандела. Если вы используете все средства биотехнологии, чтобы выбрать вашего ребенка, в момент вы включаете рынок в семью, потому что вы внедрите
ценности рынка внутрь ячейки, семейной ячейки. Но, по его мнению, эти ценности рынка противостоят ценностям семьи. Потому что ценности рынка это значит, я хочу получить лучший результат за лучшую цену. Когда вы покупаете машину, вы хотите купить самую лучшую за эти деньги. Значит, таким образом вы введете эти отношения в среду семьи и в отношении отцовства. Вы скажете, я хочу получить самое лучшее за свои деньги в виде моего ребенка. И таким образом, внедряя рынок в семью, вы можете разрушить то, что является природой отношений в семье. Я уже приводила контраргумент. Мне кажется, что на этот раз это слишком карикатурное возражение, что на самом деле нет основания считать, что взаимоотношения в семье полностью свободны от интереса, что они полностью находятся вне рынка. Я думаю, что что семья всегда была в рамках рынка. Я говорил о приданом не для того, чтобы защищать приданое, но для того, чтобы просто напомнить, что семейные отношения не находятся в каком-то священном пространстве, исключенном из рынка. Но это возражение, это небольшое возражение. Сказать, что семья частично находится в сфере рынка, не означает, что нужно полностью перенести ее в сферу рынка. И Сандер говорит, что, может быть, стоит сохранить что-то в семье, защищенное от логики рынка. И третье, аргумент, тоже связанный с рынком, это аргумент, с которым мы сталкивались только что, это аргумент неравенства человеческих существ, которые это неравенство будет усилено биологическими технологиями. Будут люди богатые, которые смогут купить детей без ужасных болезней, и бедные люди, у которых которые время от времени будут иметь детей с физическими недостатками. И богатые смогут заплатить себе за улучшенных детей, а бедные не смогут этого сделать. Таким образом, произойдет усиление вот этого расслоения между людьми. И, кроме того, будет давление, все более сильное в социальном отношении, на то, чтобы генная инженерия становилась морально обязательной. Если такая техника возможна, это означает, что очень быстро те, кто не будут ее использовать, не будут ее использовать, либо потому что они слишком бедны, либо потому что они будут богаты, но выберут не использовать ее. И тогда на них обратится нравственный вопрос. Почему вы не принимаете всех мер предосторожности относительно своих детей, чтобы ваши дети не были больны? Je regarde l'heure pour essayer de respecter à peu près le temps de parole. Et donc, de dire quelques mots, несколько слов. même si j'ai pas apprécié tous les points. Скажу несколько слов в заключение.
даже если я не затронул все вопросы, которые я собирался затронуть, но я сумею, надеюсь, это сделать в других лекциях. Что я пытался показать вам в этой нашей первой встрече, это как банальная эволюция общества. Это совершенно банально, что общество производит новые технологии, что оно преобразуется. Эти вопросы не могут быть просто вопросы, которые возникают, не могут быть вопросами личной индивидуальной нравственности. Только в том случае, если мы выберем второе решение. Решение, согласно которому государство не должно заниматься этическими проблемами, что нужно отдать их полностью на откуп отдельным людям. Но эту позицию нельзя защитить, потому что у нас не будет общества, если у нас есть просто собрание индивидуумов, которые просто сами по себе решают, как им поступить по отношению к целому ряду ценностей. Если у вас нет единства ценностей, у вас нет общества. Установить это единство. Тогда у вас возникает если у вас, чтобы было единство, возникают проблемы общественной этики. И вопрос о том, о каких ценностях общество согласно и как на них построить это общество. Cet accord, on peut bien sûr dire que, après tout, on en hérite. Certains disent que cet accord, on hérite simplement des traditions. Говорят, что это согласие общество получает в качестве наследства по традициям. Но все не так просто, потому что традиции неоднородны, общество неоднородны. И кроме того, это может быть также и противоречит динамике современных обществ, современных демократических обществ. Эти общества не хотят получать свои ценности от предыдущих поколений, но сами себе устанавливать эти ценности, сами решать те нравственные проблемы, которые перед ними встают. И существует ныне уже лет 40 очень знаменитое рассуждение американца Джона Уолса, которую он сделал в книге 1971 года «Правосудие как справедливость» называется его книга. Конечно же, общество должно договориться относительно общественной этики. То есть должны быть вопросы на некоторую группу, ответы на некоторую группу вопросов, как те, которые мы обсудили. И это должны быть ответы не индивидуальные, а общие. Определяет поведение людей. И отсюда возникает и политическая мораль. Что такое политическая нравственность? Это договор, который будет только политическим. Métaphysique, dans son vocabulaire, ça veut dire une chose simple. Ça veut dire une théorie с его точки зрения, моральная теория de donner un sens complet à l'existence humaine, à la fois individuelle et collective. Философская теория дает полный смысл для индивидуума и для общества.
ces théories d'E-Rawls, compréhensibles, englobantes, метафизическая теория Ди-Роуса, c'est-à-dire que dans la société civile, vous pouvez être musulman, orthodoxe, catholique, protestant, bouddhiste. Касается гражданского общества, где вы можете исповедовать разные религии. Ce sont des réponses certes différentes. Ответы разные на разные вопросы. Но une solution générale à la question de savoir quel est en gros le sens d'une vie humaine. Но тем не менее, общий ответ на вопрос, в чем состоит смысл жизни, тем не менее существует в обществе. В современных обществах, по мнению Ди-Роза, que cette réponse soit assumée par l'État. Очень dans les sociétés modernes, démocratiques et libérales. Важно, что c'est-à-dire que dans de telles sociétés, решение принадлежит гражданскому обществу, а не государству. И гражданское общество обеспечивает вот этот консенсус. Но в обществе la coexistence des libertés. Существует и также политические установления, которые позволяют сосуществование свобод и некоторое единство в понимании. Например, я, например, считаю, что нужно легализовать суррогатное материнство, но я в меньшинстве нахожусь. И, вероятно, этическая идентичность Франции нуждается в том, чтобы это считалось преступлением. Потому что это связано, это нарушает некоторые ценности, которые Французская республика сама себе устанавливает. Это общественная мораль définissent le moins possible la forme de la vie des gens. Должна как можно меньше определять форму жизни людей. En disant que, bien sûr, elle comporte des dangers. Суррогатное материнство, конечно же, c'est simplement un опасная вещь, но в ней есть опасность, но это также и возможность, которая предоставляется женщинам. Точно так же, как диагноз до имплантации яйцеклетки – это тоже возможность, которая предоставляется родителям, чтобы понять, какие болезни могут быть у их ребенка. Вы не обязаны сдавать свое чрево в аренду, вы не обязаны делать все генетические анализы. Но запрещать это значит препятствовать тому праву, которое есть у всякого французского гражданина, принадлежать к своему, к тому типу праведности, который он считает праведностью. Конечно же, можно шире или уже посмотреть на общественную нравственность. В случае американском это более либеральный подход, а Франция не либеральна, она республиканская страна, и полагает, что корпус этих нравственных ценностей должен быть достаточно определенным. В нем должны быть некоторые фундаментальные принципы, которые определяют нравственную идентичность. Конечно же, это положение, которое они защищают. Можно также сказать, что либеральная нравственная идентичность в Америке дает просто больше автономии отдельным личностям и намного меньше ставит вопрос о защите
un peu l'autonomie, oui, un petit peu, quand même, тех, кто mais comporte traditionnellement une habitude de s'occuper de la vulnérabilité либеральной схеме незащищенным людям уделяется меньше внимания. Франция меньше уделяется автономии внимания, но больше уделяется внимание защите тем, кто уязвим по тем или иным причинам. Et dans le fond, beaucoup plus substantiel. Во Франции нравственные обязательства становятся еще более серьезными. И я бы хотел сейчас, чтобы вы задали вопросы, если они возникли у вас после этого первой нашей встречи. Alors, il y a une question. Est-ce que vous avez besoin du micro? Ah, да. Как вы считаете, может ли вообще суррогатный материнство в принципе быть когда-либо узаконено во Франции, или вы считаете, что это такая очень дальняя перспектива, или это вообще невозможно? Да. Но я не понимаю. La réponse, c'est qu'à mon avis, elle ne pourra pas être légalisée avant longtemps en France. Parce que la résistance est extrêmement forte. La résistance est très forte en raison de la tradition républicaine de protection des catégories vulnérables, même si ça peut discuter, comme je l'ai dit tout à l'heure. Et aussi, je pense, en raison du fait que dans l'identité française, il y a toujours eu une forme d'opposition aux États-Unis et à une forme de libéralisme américain. Et donc, la gestation pour autrui est l'un des symboles en France de quelque chose comme une société libérale américaine. Et donc, c'est trop fortement ancré dans l'identité française de dire nous sommes profondément différents. Nous ne voulons pas être une société de commercialisation totale. не хотят быть обществом всеобщей коммерциализации. Поэтому я думаю, что очень много времени уйдет на то, чтобы суррогатное материнство стало законным, а может быть никогда этого не произойдет. У меня вопрос по поводу легализации гомосексуального брака. Интересно, сколько ли времени длилась общественная дискуссия по легализации однополых браков? И почему общество так не сопротивлялось легализации однополых браков, как оно сопротивляется суррогатному материнству? Что касается брака для всех, во Франции была очень сильная реакция, вы, наверное, читали в газетах, многие месяцы шла борьба, и еще сегодня существует движение, которое противится этим бракам, гомосексуальным бракам. В чем разница? Это вопрос также последовательности по отношению к принципам этических принципов. Просто гомосексуальный брак это разрешение идет в силу того, что существует право на равенство человеческих существ, на то, чтобы создавать семьи, и также не дискриминировать людей с иной сексуальной ориентацией в отношении создания семьи. Это тоже фундаментальный принцип. И поэтому было неизбежно, хотя и довольно поздно, этот закон был принят. Но для суррогатного материнства те же принципы будут недостаточны, потому что это получается какое-то право на... Нельзя
признать за каждым человеком, за каждым французом право иметь ребенка. Когда люди женятся, там нет никакой дискриминации. Но если вы гарантируете право на ребенка, если вы не можете сами его родить, вы должны... Нужно, чтобы вы легализовали суррогатное материнство для того, чтобы дать право на ребенка каждому. Право на ребенка – это понятие, которое не имеет смысла. Et qui n'est pas dénuée de sens. Elle n'est pas dénuée de sens, même si elle introduit un vrai problème juridique. Это действительно серьезная, не только нравственная, но и юридическая проблема. Потому что есть неравенство между парами. Женщины, лесбиянки могут иметь ребенка, а мужчины, гомосексуалисты, не могут иметь ребенка естественным образом. И в этом смысле нарушено право на равенство между женскими и мужскими гомосексуальными парами. Но думаю, что это... Лекция завтра. Да. Я не понимаю все, но я понимаю. Merci.